Так, живите одним днем. Живите так, как будто завтра ваш путь закончится земной. Пусть будет жизнь чиста и свята, а в сердце радостный покой. Живите так, чтоб люди знали, что вы святые без пятна. На лицах ваших, чтоб считали, где мир, любовь и полнота. Живите так, чтоб не нарушить ваш данный Господу обет. Его старайтесь сердцем слушать, греху сказать бесспорно нет. Живите так, чтоб Божья слава вас наполняла день за днем, чтоб вера пламенно сияла душе не блекнувшим огнем. Живите так, чтоб люди в мире могли Христа вас увидать, блуждая в жизненной долине, от сердца к Господу воззвать. Живите так, чтоб в книге жизни писались добрые дела, чтоб в светлой радужной отчизне увидеть Господа Христа. Живите так, как Божьи слуги, как дети славного царя. В своем призвании будьте тверды, о Боге всюду говоря. Живите так, как пилигримы, склоняя сердцем у креста, все агнца чтущие, гонимы, не забывайте никогда. Живите так, как зреет нива, неся обильные плоды. Храните честь христианина, оставив добрые следы. Живите так, чтоб ваши дети путями добрыми пошли. Вы за детей своих в ответе, чтобы они Господа нашли. Живите так, как будто завтра за вами с неба он придет. Большою будет ведь утрата, когда вас спящими найдет. Да благословит вас Бог. Виноградик. Такой. Начинает спеть. Красивый виноградик, да. Ой, слава Богу, Бог дал прожить 89 лет, пока на ножках своих бегает. Слава Богу, мы рады за вас, мамочка. А сколько еще дать Бог? Слава Богу за все. Благодарю. Живите так, собрание хочу проситься рассказать. Тут как сваркаю. Красиво. Память будет. Все, люблю все красить, все, что было так красиво. Все. Природа. Посмотрю, поблазила. Я все перекрашу. Вот сюда иди. Бачу, да. Тут
Солнышко красивое. Помидорчики целые ряды. Окей.